Беркутня и ему подсвечивал и смотреть, что делается в украинском доме, в кого стрелять, и потом спустя 10-15 минут, когда они пробежались по всему украинскому дому, эта Беркутня зашла и начала заниматься мародерством. То есть у меня я стояла и все это снимала. То есть я готова предоставить все эти записи любым нашим представителям СМИ и новостям, чтобы весь мир увидел. сумках, кульках, все, начиная от э, переносок, заканчивая чайниками, электроплитами, которые тут картошка варила через две минуты это плетающий зала микроволновками, выносили УФО, все, кульках, сумках, это была такая ганьба, я стояла плакала, но я это снимала, и я хочу все это, чтобы весь мир увидел Так, Майданівці, я прошу, щоб ми були з вами пильними зараз. Я прошу, щоб ті сили, які нас є на Хрещатику, щоб підходили до Майдану. Адже я бачу, що на вулиці Інститутській підійшла велика група чи то внутрішніх військ...